Во все времена считалось, что самая важная добродетель – это защита родной страны. Любая власть апеллирует к чувству патриотизма, что нормально для всякого государства. Но ненормально, когда группа чиновников объявляют, что они и есть Родина, когда патриотизмом называют безусловное согласие с их решениями, какими бы они ни были. Тем самым режим избавляется от сдержек и критики, что неизбежно ведет к произволу в отношении граждан. Не согласен с произволом, значит чудак или изменник. Именно так рассуждает властная верхушка в системе, нацеленной на подавление личности. Однако страна – это люди. Невозможно изменить стране, защищая законные права ее граждан. Чиновники могут извращать формулировки как угодно, но этим они не избавят страну от патриотов настоящих, несогласных, мужественных граждан, которые скажут твердое «нет» очередному безумному решению властей. Нет войне! Нет войне! Нет войне! Нет войне! Нет войне! Граждане, Отечество в опасности, наши танки на чужой земле. Так пел Александр Галич в 1968 году. В августе 1968-го советские танки вошли в Чехословакию. Прямо накануне вторжения советский физик Андрей Сахаров завершил новую теоретическую работу. Но не по физике. Это было длинное эссе, которое называлось «Размышления о прогрессе, мирном сосуществовании и интеллектуальной свободе». На фоне событий в Чехословакии эссе обрело широкую известность во всем мире. В некоторых странах его издавали в виде отдельных книг. Печатал его, разумеется, и советский самиздат. Кто же такой был Андрей Сахаров? Разработчик советской термоядерной бомбы и противник ядерных испытаний. В современной России ему ставят памятники как физику, но в то же время закрывают центр, сохраняющий его наследие как правозащитника. Сегодня поговорим об академике Андрее Дмитриевиче Сахарове. О том, как физик-ядерщик стал всемирно известным правозащитником. 1 ноября 1952 года Соединенные Штаты Америки привели в действие термоядерное устройство мощностью примерно в 700 Хиросим. Однако практическое значение испытаний оказалось невелико. То, что взорвали американцы, было не бомбой, а техническим сооружением размером с многоэтажное здание. Ужасающим, но абсолютно нетранспортабельным, а значит, бесполезным с военной точки зрения. То ли дело советская термоядерная бомба РДС-6С. Это было уже готовое изделие. Да, гораздо слабее американского, зато полностью пригодное для использования по прямому назначению. Испытание бомбы состоялось 12 августа 1953 года. Благодаря оригинальной слойке Сахарова СССР впервые вырвался вперед в гонке вооружений. Многие секреты ядерной бомбы, а также идея заряда, использующего принцип термоядерной реакции, пришли в Советский Союз из США. Своими открытиями некоторые американские исследователи делились с советской разведкой. Они считали, что атомным оружием должны обладать не только США, а обе сверхдержавы. Иначе будет велик соблазн в одностороннем порядке начать ядерную войну. Ответственность перед судьбой мира толкала этих людей на государственную измену. Многих она привела на скамью подсудимых. Однако Андрей Сахаров обнаружил, что в деле технической реализации идеи термоядерной бомбы американские специалисты пошли по тупиковому пути. Молодой ученый, который тогда был лишь младшим научным сотрудником, разработал свою собственную конструкцию термоядерного заряда. В ней материалы, необходимые для рукотворной термоядерной реакции, компактно располагались в несколько слоев. Именно это изобретение вошло в историю как сахаровская слойка, а процессы, происходящие в момент инициирования заряда, были названы сахаризацией. К 1955-му Сахаров и его коллеги усовершенствовали конструкцию. Была создана термоядерная бомба РДС-37. В этом изделии ученые реализовали двухступенчатую схему. В ней детонатором для запуска термоядерной реакции служит ядерная бомба. Просто представьте, в 1945 году атомная бомба была самым страшным оружием в истории человечества. А спустя 10 лет она стала всего лишь детонатором для новой бомбы. Бомба приближается к точке взрыва. Высота 4000 метров. Осталось 3 секунды. 2, 1, 0. Дальнейшим развитием РДС-37 стала знаменитая «Царь-бомба», она же хрущевская Кузькина мать.
30 октября 1961 года планету сотряс самый мощный рукотворный взрыв в истории – более 58 мегатонн, примерно как 3800 Хиросим. Вспышка была видна за 1000 километров. Ядерный гриб достиг высоты в 67 километров. Взрывная волна трижды обогнула земной шар. Однако для термоядерных бомб и это далеко не предел. Андрей Сахаров и его коллеги писали о теоретической возможности создать заряд в 1 гигатонну, то есть 64,5 тысячи Хиросим. Но об этом ли мечтал Сахаров, когда поступал на физфак МГУ? Его настоящей страстью всегда была не прикладная наука, а теоретическая физика. В юности он хотел изучать наш мир, а не конструировать адские машины, способные уничтожить жизнь на Земле. Впервые с атомным оружием Андрей Сахаров познакомился 7 августа 1945 года, когда увидел новости об американской бомбе, сброшенной на Хиросиму. Ему тогда было 24 года. К тому времени он окончил эвакуированный в Ашхабад МГУ и уже успел поработать над производством боеприпасов. Но куда как меньшего калибра. В годы войны он был распределен инженером на Ульяновский патронный завод, где внедрил свое первое изобретение – прибор контроля бронебойных сердечников для крупнокалиберных патронов. Новость о применении атомной бомбы потрясла Сахарова до глубины души. Он вспоминал об этом так: «У меня подкосились ноги. Я понял, что моя судьба внезапно изменилась. В жизнь вошло что-то новое и страшное». Через 4 года после ударов по Хиросиме и Нагасаки, 29 августа 1949 года на Семипалатинском полигоне в Казахстане была испытана первая советская атомная бомба – изделие 501 или РДС-1. К тому времени Сахаров окончил аспирантуру Физического института Академии наук СССР. Его учителем и наставником был выдающийся ученый своего времени и будущий лауреат Нобелевской премии по физике Игорь Тамм. Еще даже не состоялись испытания первой советской ядерной бомбы, когда Игорь Тамм возглавил специальную теоретическую группу, работавшую над изделием следующего поколения – термоядерной бомбой. Вместе с ним в команде термоядерщиков в июне 1948-го оказался Андрей Сахаров. Осенью того же года он предложил свое революционное решение. Что в Соединенных Штатах, что в Советском Союзе самые первые ядерные и термоядерные бомбы ученые разрабатывали в изоляции. Речь не только об испытательных полигонах, но и о лабораториях. Физиков прятали от общественности, а общественность прятали от физиков. И не только в интересах секретности. Сомнения и критическое мышление – постоянные спутники ученого. Без них не бывает научных достижений. Догматики способны следовать установленным правилам, но они никогда не откроют новых законов. Тяжело быть ученым только наполовину. Сложно спорить и свободно мыслить в рамках своей научной дисциплины и одновременно отказываться от собственного мнения в общественных и политических вопросах. Поэтому Роберт Оппенгеймер трудился над бомбой в закрытом городке Лос-Аламос в Нью-Мексико. Поэтому же, начиная с 50-го года, Сахаров 18 лет прожил в городе Саров, нынешней Нижегородской области. В разное время он назывался Кремлев, Горький, 130 и Арзамас-16. Туда и сейчас невозможно попасть без пропуска. Ученым-ядерщикам создавали особые условия существования в отдельном комфортном мирке, чтобы они не думали о политике. Но это помогало властям лишь до поры до времени. Ведь ядерная физика сама по себе была и есть важнейший фактор политики. И область применения ядерной физики неразрывно связана с этикой. Оппенгеймер и Сахаров, выводя формулы и делая расчеты, не могли не задумываться над гуманитарными вопросами. В случае с Андреем Сахаровым политика врывалась в его уютный мирок каждый раз, когда на научных и производственных объектах в Сарове он видел принудительный труд заключенных ГУЛАГа. Now I am become death, the destroyer of worlds. Известно, как тяжело Роберт Оппенгеймер переживал свою сопричастность к гибели и страданиям сотен тысяч японских мирных жителей. Чувство ответственности не позволило ему почивать на лаврах. Из главного американского оружейника он превратился в очень неудобного гражданина, досоздавшего властям своими антивоенными памфлетами. В отличие от Соединенных Штатов, СССР ни разу не применил ядерное оружие за периметром испытательных полигонов. Но это не значит, что у советских бомб не было жертв. В 1954 году в результате тотских войсковых учений в Оренбургской области радиационное облучение получили десятки тысяч человек, военных и гражданских. 22 ноября 1955 года, когда под Семипалатинском была испытана термоядерная бомба РДС-37,
трагически погиб солдат из батальона охраны. Его засыпало землей в укрытии, расположенном аж в 36 километрах от эпицентра взрыва. В 55 километрах в селе Малые Акжары рухнувший потолок убил 3-летнюю девочку. В огромном радиусе пострадали сотни человек. Андрей Сахаров впоследствии вспоминал: «Уже тогда мною владела целая гамма противоречивых чувств, и, пожалуй, главным среди них был страх, что высвобожденная сила может выйти из-под контроля, приведя к несчастливым бедствиям. Сообщения о несчастных случаях усиливали это трагическое ощущение. Конкретно я не чувствовал себя виновным в этих смертях, но и избавиться полностью от сопричастности к ним не мог». Еще большее впечатление на Андрея Сахарова оказал банкет, который прошел в день смертоносных, но с технической точки зрения успешных испытаний. Присутствовали ученые и высшие военные. Сахаров поднял тост: «Я предлагаю выпить за то, чтобы наши изделия взрывались так же успешно, как сегодня, над полигонами и никогда над городами». Офицеры отреагировали на слова Сахарова гробовым молчанием и пить за это не стали. Начальник испытаний, маршал артиллерии Митрофан Неделин, в полушутливой, полунеприличной форме заявил Сахарову, что его работа — создавать бомбы, а где и когда они будут взрываться — не его ума дело. К слову, Неделин через несколько лет сам погибнет на испытаниях межконтинентальной ракеты. У Сахарова же неприятный осадок от слов маршала остался до конца жизни. «Мы, ученые, — писал он, — сделали страшное оружие, самое страшное в истории человечества, но использовать его оказалось целиком вне нашего контроля». Биографию Сахарова часто делят на две части – обласканный властью ученый и оппозиционер. Некоторые обвиняют вторую жену физика Елену Боннер, якобы что она в 70-м году, придя в его жизнь, разом сделала из великого физика врага трудового народа. Вот только свой первый демарш ученый совершил еще при Сталине. В 1948 году он отказался вступать в коммунистическую партию, прямо заявив о неприятии массовых репрессий. Совершить что-то подобное в сталинские времена – гражданский героизм, не иначе. В первый и далеко не последний раз ученого спасло его исключительное положение как особо ценного специалиста. Здесь сейчас прервемся на небольшое некоммерческое объявление от Сахаровского центра. Посмотрите, пожалуйста. Хорошо было при Сталине. Вы наверняка слышали подобное от людей преклонного возраста. Во-первых, здесь играет не последнюю роль когнитивное искажение. Свое детство люди обычно видят в более светлых тонах, чем настоящее. Во-вторых, а чего бы им так не думать, если окружающая реальность эти мысли подтверждает? В России вон, что ни год, то памятник Сталину поставят. Поверьте, вы бы не хотели при нем жить ни в мирное время, ни в военное. Жизнь при Сталине – это жизнь в страхе репрессий, когда невозможно заведомо сказать, в безопасности ты или нет. Это доносы от соседей, это страх. Сегодня российская пропаганда пытается стереть память о терроре, пытается оправдать современные репрессии и военные преступления. Именно поэтому напоминание о цене каждой отдельной жизни необходимо. Общество «Мемориал» приглашает всех желающих поучаствовать в акции возвращения имен. Это акция памяти жертв советского террора. Она проходит вот уже 15 лет 29 октября и постепенно распространяется по разным городам России и даже других стран. В этот день тысячи людей выстраиваются в огромную очередь и, сменяя друг друга, читают вслух имена расстрелянных советской властью. Акция – это отличная возможность найти единомышленников и выразить свою гражданскую позицию против массовых убийств и арестов, против пропаганды и искажения истории. Даже если вы не в России. Понятное дело, что в этом году чтение имен у Соловецкого камня на Лубянке, как это делали раньше, согласовать с властями не вышло. Но есть другие форматы участия. Все они безопасные. Приходите на возвращение имен в своем городе. Список городов и все подробности есть на сайте, а ссылка на сайт в описании. И присоединяйтесь к ивенту возвращения имен 2023 в Фейсбуке, чтобы следить за новостями акции. Продолжим. Огромное влияние на Андрея Сахарова оказала наука генетика, которую, кстати, Сахаров старательно и успешно защищал перед лицом функционеров, пытавшихся ее запретить как продажную девку империализма. Увлеченный генетикой, он стал изучать долговременные последствия ядерных испытаний для природы и здоровья людей. В конце 50-х академик сделал расчеты.
Каждая мегатонна испытательных взрывов в атмосфере убьет 10 тысяч человек в следующие 5000 лет. В этом был весь Андрей Сахаров. Он искренне переживал за людей, которые еще даже не родились, но которые рискуют получить генетические патологии через много лет по вине своих предков из 20 века. Сахаров даже умудрился вступить в конфликт с Никитой Хрущевым. В 1961-м ученый попросил главу государства продлить мораторий на испытание бомб, который длился тогда уже 2 года. Хрущева это взбесило, и он в течение получаса объяснял академику, где его место. Даже наорал на него. «Предоставьте нам делать политику, а вы делайте и испытывайте свои бомбы. Я был бы последний слюнтяй, а не председатель Совета Министров, если бы слушался таких, как Сахаров». Однако вскоре Хрущев лично повесит на грудь ученого 3-ю по счету золотую звезду Героя социалистического труда. За всю историю СССР трижды Героев соцтруда было лишь 16 человек. Сахаров самый молодой из них. У него была феноменальная карьера. Ордена, медали, сталинская и ленинская премии. Астрономическая по меркам СССР зарплата. Когда ему исполнилось 32, он, минуя ступень члена-корреспондента, стал сразу академиком наук СССР. Но нет ни одной фотографии Андрея Сахарова с государственными регалиями. Ведь с каждой новой наградой у него появлялось больше сомнений. Ему было что терять. Однако Сахаров не молчал, а постоянно требовал от политического руководства прекратить испытания бомб во имя жизни и здоровья будущих поколений. Чтобы ученого услышали, понадобился Карибский кризис, который чуть не привел к новой мировой войне. 5 августа 1963 года СССР, США и Великобритания подписали Московский договор о запрещении испытаний ядерного оружия в 3 средах – в атмосфере, космическом пространстве и под водой. В 1965 году Андрей Сахаров снова отклонил предложение вступить в коммунистическую партию. Позже он подписал письмо 25 о недопустимости реабилитации сталинизма и петицию против новой уголовной статьи за дискредитацию советского государства и общественного строя. Помимо петиции, он еще и послал лично от себя телеграмму в Президиум Верховного Совета СССР. Ответа не последовало, а статья о распространении заведомо ложных сведений была включена в УК РСФСР. В декабре 1966 года ученый вышел на свой первый митинг в Москве в поддержку политзаключенных. Тогда правозащитники ежегодно собирались перед памятником Пушкину в День Советской Конституции и, не произнося ни слова, снимали головные уборы. Во второй половине 60-х Сахаров отходил все дальше от ядерной физики. Он начал писать работы по космологии, о том, как зарождались и расширялась Вселенная. Больше времени проводил в Москве и все реже работал на так называемом объекте в Арзамасе-16. Свое привилегированное положение отца термоядерной бомбы он старался использовать в правозащитных целях. В 1967 году он написал письмо Брежневу с просьбой отпустить на свободу 4 политзаключенных и провести в СССР демократизацию. Ответа не последовало. Затем Сахаров лично звонил генеральному секретарю с просьбой остановить строительство целлюлозно-бумажного комбината на Байкале. Этот разговор с Брежневым оказался бессодержательным и последним. Летом 1968-го Сахаров написал то самое эссе «Размышления о прогрессе, мирном сосуществовании и интеллектуальной свободе». Круг затронутых тем от расизма до проблем экологии, от гонки вооружений до правозащиты, от опасности неосталинизма до угрозы глобального голода. Ученый пришел к выводу, что дальнейший человеческий прогресс отныне невозможен без свободы личности. Говоря о политических преследованиях в СССР, Сахаров 8 раз использует в тексте реплику «Разве это не позор?». Но текст эссе не был антисоветским и враждебным, как сочли тогдашние власти. Он был гуманистическим. Сахаров в том числе критиковал расовую сегрегацию в США, а войну во Вьетнаме называл главным препятствием на пути мирного сосуществования социалистической и капиталистической систем. Сахаров был убежден, что 2 эти системы могут сближаться и взаимно друг друга обогащать. Такой процесс он называл конвергенцией. Размышления утекли на Запад. Это вызвало гнев у советских властей. Они ведь дали Сахарову все мыслимые награды и максимально приблизили к себе, а Сахаров, с их точки зрения, укусил руку кормящего. Бузатеру предложили одуматься и отречься от своих слов. Но Сахаров ответил отказом. И еще имел наглость потребовать освобождения участников демонстрации на Красной площади против ввода войск в Чехословакию. Однако с великим ученым и трижды героем просто так не расправишься. Тогдашние правила приличия такого все же не позволяли. Сахарова просто отстранили от работы на проекте «Арзамас-16» и направили в теоретический отдел родного физического института.
Наказание чисто формальное. Ученый сам этого хотел, мечтал посвятить себя теоретической физике. Но вне работы Сахаров все глубже погружался в общественную жизнь. Он интересовался судьбой каждого политзаключенного. В 1969-м он передает все свои сбережения, 139 тысяч рублей, на благотворительность. Это огромная сумма. Средний заработок советского человека за 100 лет. Деньги пошли на строительство онкологического центра и в Советский Красный Крест. В 70-х вместе с ученым-кибернетиком и правозащитником Валентином Турчиным, а также историком Роем Медведевым, Сахаров подготовил меморандум, адресованный руководству КПСС. В нем авторы указывали, что именно политическая несвобода – основная причина нарастающего научно-технического отставания от Запада. Без послаблений и демократизации Советский Союз обречен проиграть глобальную конкуренцию. Сахаров, Турчин и Медведев фактически призвали к перестройке в СССР. Если бы их послушали, и она началась уже тогда, а не спустя 15 лет, может, и не случилось бы так называемой крупнейшей геополитической катастрофы 20 века. Феномен Андрея Сахарова в том, что за время работы над ядерным оружием он накопил такой капитал, что его хватило на целое десятилетие правозащитной деятельности. Речь не о деньгах. Их-то он сдал государству почти сразу, как занялся правозащитой. Речь о персональном авторитете. 3 золотые звезды и госпремии можно было бы разменять на райскую жизнь. И вся советская система была бы счастлива обеспечить академику такую жизнь, лишь бы он только замолчал. Но Сахаров разменивал свое особое положение не на это, а на то, чтобы побороться с системой за судьбы конкретных людей. Он не умел отказывать в помощи тем, кто его об этом просил. В 70-м году Сахарову удалось добиться освобождения из психиатрической больницы биолога и диссидента Жареса Медведева, брата Роя Медведева. Против него власть применяла методы карательной психиатрии. В том же году вместе со своими коллегами, физиком Андреем Твердохлебовым и математиком Валерием Челидзе, Сахаров создал Комитет прав человека СССР. Эта правозащитная организация просуществует недолго, но успеет получить признание за рубежом и вступить в международные ассоциации. Продолжая жить в Москве, Сахаров готовил открытые обращения к Брежневу, писал статьи и целые книги в поддержку прав и свобод людей у себя на родине и во всем мире. Составлял программы демократизации советского государства и общества. Неоднократно в ходе обысков у Сахарова изымали рукопись воспоминаний. Каждый раз он начинал писать ее заново. Ученый позволял себе немыслимое для советских реалий. Он раздавал интервью иностранным журналистам прямо в своей московской квартире. В ответ советская пресса проводила кампании по очернению физика. Однажды его сбили с ног неизвестные во время очередного митинга на Пушкинской площади. Был случай, когда к нему в квартиру ворвались люди, представившиеся ни много ни мало палестинскими боевиками. Правда, не сумев запугать ученого, они ушли восвояси. Дальше клеветы в печати и провокации власть идти все же не решалась. Более того, власти постоянно уговаривали Сахарова взяться за ум, но он осознанно отказывался от комфорта в пользу ценностей и идеалов. Академик был абсолютным идеалистом, местами даже очень наивным. Но обвинить в оторванности от реальной жизни его нельзя. Он стремился приехать на каждый суд, где граждан судили не за преступления, а за мнение. Ради каждого подсудимого он готов был бить во все колокола, помогать каждому, кому только мог помочь. Для ученого судьба конкретного человека была выше всех идей и концепций. 20 октября 1970 года на суде в Калуге Андрей Сахаров познакомился со своей второй женой, правозащитницей Еленой Боннер. В то время он очень тяжело переживал смерть первой супруги. Встреча с Еленой Боннер стала новым этапом в жизни академика. Дочь врагов народа, прошедшая всю Великую Отечественную войну, это была бесстрашная активистка, одна из основательниц Московской Хельсинской группы. Вплоть до закрытия в январе 1923 года Московская Хельсинская группа была старейшей из действующих правозащитных организаций в России. Я нахожусь здесь, потому что по странностям страны, гражданами которой являемся мой муж и я, его присутствие на Нобелевской церемонии оказалось невозможным. В 1975 году в Осло именно Елена Боннер взошла на трибуну, чтобы от имени невыездного мужа получить Нобелевскую премию мира. В заготовленной Нобелевской речи Сахаров перечислял всех известных ему советских политзаключенных и просил прощения у каждого, кого не упомянул. В
В тот момент, когда жена читала речь академика, он пытался попасть на суд над очередным узником совести. Боннер упрекали за то, что она обладала большой властью над Сахаровым. Но эта женщина стала опорой и поддержкой ученому в самый сложный период его жизни, во время ссылки. Когда Сахарову присудили Нобелевскую премию мира, прямо на уровне Политбюро решался вопрос об очередном очернении ученого в печати. Сам Брежнев согласовал написание нового сатиристического фельетона про академика. Но когда ученый выступил против проведения специальной военной операции в Афганистане, стало уже не до шуток. Терпение в Кремле закончилось. В начале 80-го было принято решение об изоляции Сахарова. Без решений суда, без каких-либо правовых процедур его выслали в Горький, нынешний Нижний Новгород, и поместили под колпак спецслужб. У подъезда дежурила милиция. В квартире регулярно проводились обыски. Связь с внешним миром ученый мог поддерживать только через супругу, которая постоянно ездила между Горьким и Москвой. Академика лишили всех наград. Хотели было исключить из Академии наук, но за него заступился физик Петр Капица. Он напомнил, что в прошлый раз из Академии наук изгнали Альберта Эйнштейна в нацистской Германии. Власти давили на Сахарова, угрожая детям Елены Боннер от первого брака. В 1984 году против Боннер возбудили уголовное дело по статье о дискредитации советской власти, той самой, против которой выступал Сахаров. В итоге Боннер приговорили не к тюрьме, а к ссылке, разрешив отбывать наказание вместе с мужем в Горьком. Однако суд и кампания травли в официальной печати довели ее до инфарктов. У нее резко обострились последствия ранений и контузий, полученных еще на фронте. В Горьком лечить ее не собирались. Тогда Андрей Сахаров объявил голодовку, требуя разрешить выезд супруги на лечение за границу. Это была одна из многих его голодовок, но самая длинная – 178 дней. Академика кормили насильно, используя методы удушения и с помощью специального рычага, которым ему открывали рот. Но при этом для Запада смонтировали целый фильм из свидетельств врачей и скрытых съемок академика. Власть хотела доказать миру, что с Сахаровым все хорошо. Хотя сам факт того, что ученого круглосуточно прослушивали и постоянно снимали на скрытые камеры дома и в больнице, говорил об обратном. Но даже в этих условиях Сахаров продолжал писать о физической истории Вселенной и правах человека. Елену Боннер выпустили за рубеж только когда Горбачев пришел к власти. Она перенесла сложнейшую операцию на сердце, но перед возвращением домой встретилась с лидерами Италии и Франции, премьером Великобритании Маргарет Тэтчер и Папой Римским. Пока Сахаров находился в ссылке, за границей шла кампания за его освобождение. Тем временем академик продолжал бороться за людей. Он отправил очередному генсеку очередное письмо в поддержку политзаключенных, которых по подсчетам Сахарова в СССР было не менее 200. Спустя время к Сахарову и Боннер неожиданно явился сотрудник КГБ в сопровождении 2 электриков. Они установили в квартире телефон и сказали ждать звонка. На следующий день Сахарову позвонил Горбачев. Он объявил об окончании ссылки. Всем счастья, всем свободы. Если вы могли выбрать, вы бы хотели жить в Москве? Это ваш дом? Это мой дом. 14 февраля 1987 года бывший ссыльный впервые появится на публике на Международном форуме за безъядерный мир, за выживание человечества. А потом советские власти предоставили Сахарову помещение для 3-часовой открытой пресс-конференции. В конце 1988-го Сахаров с женой поехали в Нагорный Карабах, где общались с беженцами и требовали от Москвы обратить внимание на проблему спорной территории. Когда в 1989 году впервые в советской истории прошли конкурентные выборы, 30 территориальных округов от Москвы до Камчатки захотели выдвинуть Сахарова кандидатом в народные депутаты. Тот избрался, и его выступление на съездах стало смотреть без преувеличения вся страна. Он вновь, но уже с высокой трибуны, обличил бессмысленность войны в Афганистане. Сахаров часто был у трибуны. Нарушая регламенты, академик призывал заново переучредить СССР. В историю вошло выступление Сахарова 9 июня 1989-го. Горбачев дал Сахарову 5 минут, при том, что съезд народных депутатов вообще не хотел давать ему слово. В итоге Сахаров выступал 15 минут. Его не остановил даже отключенный микрофон. По действующей Конституции председатель Верховного Совета СССР обладает абсолютной, фактически ничем не ограниченной личной властью. Сосредоточение такой власти в руках одного человека крайне опасно, даже если этот человек инициатор перестройки.
При этом я отношусь лично к Михаилу Сергеевичу Горбачеву с величайшим почтением. Но это не вопрос личный, это вопрос политический. Два регламента уже, два регламента. Я опускаю все ограничения. Я пропускаю очень многое. Все, ваше время. Но я кончаю... Два регламента истекло. Сейчас. Я прошу извинить меня. Так, внимание. Все, товарищ Сахаров. В последний год жизни академик в сумасшедшем темпе ездил по стране и миру. Перед самой смертью ученый предложил свой собственный проект Конституции Союза Советских Республик Европы и Азии. Андрей Сахаров ушел из жизни внезапно, в разгар работы. Это случилось 14 декабря 1989 года. В последний путь его провожала вся страна. Через месяц после смерти академика по инициативе его вдовы Елены Боннер была организована общественная комиссия по сохранению наследия Андрея Сахарова. Комиссии Боннер передали более 100 тысяч единиц хранения, личные вещи, рукописи и рисунки мужа. В 1996 году в Москве возник Сахаровский центр. Со временем он стал одновременно и архивом Андрея Сахарова, и музеем истории XX века, популярным выставочным залом и лекторием. В 2021 году в России отмечали столетие академика Сахарова. Появились новые памятники в Москве и в Сарове. В тот же год была закрыта организация «Мемориал», у истоков которой стоял Андрей Сахаров. А в 2023 году ликвидировали Сахаровский центр. С 1968 года и до начала ссылки в 80-м власти не столько репрессиями, сколько уговорами пытались подчинить себе вольнодумного академика. Что-то подобное происходит и сейчас. Память о Сахарове не уничтожают, но подчиняют действующей системе. В Москве может быть проспект академика Сахарова, но не может быть независимого центра его имени. Россия будет свободна! Россия будет свободна! Впрочем, в городе, где есть проспект Сахарова, найдутся и люди, которые на него выйдут. Все десятые годы на Сахаровском проспекте в Москве проходили митинги за честные выборы, за допуск независимых кандидатов и многое другое. На них побывали сотни тысяч наших сограждан. И я, конечно, тоже. И то ли еще будет. До завтра. Приглашаем вас на живые выступления Максима Каца. Вы сможете увидеть закулисную жизнь канала и запись ежедневного ролика. А во время общения с залом сможете задать свой вопрос Максиму. Тель-Авив, Лондон, Берлин, Прага, Париж, Лимассол, Амстердам, Вена, Цюрих, Рига и Милан. Билеты на сайте maximkatz.com.